Я хотела впервые за неделю выйти нормально по своему желанию, пойти погулять самой. И как вы думаете, что произошло? У меня начал холодильник течь. Холодильник у меня начал течь. И я его пока отодвинула, пока все вымыла, пока то все. И сейчас, что вы думаете, я пойду? Нет, я не пойду, потому что там жарко. Вот так.